Привет! Гуляя на природе, проходя мимо трансформаторной будки или станции ЛЭП, замечали ли вы странный звук, доносящийся оттуда, который, мягко говоря, не радует своим звучанием? Задумывались, откуда он берется? Чудеса да и только. Разберем, где возникает этот звук. При работе трансформатора появляется характерный звук гудения. Это нормальное явление, объясняющееся появлением магнитострикции. Однако, это физическое явление оказывает минимальное воздействие на бытовые приборы, и находящиеся в них слабовольтные понижающие трансформаторы никаких звуков издавать не должны. Для начала разберемся, что же такое трансформатор и из каких частей он состоит. Трансформатором называют агрегат, который призван преобразовывать электрический ток в соответствии с требованиями потребителя. Прибор состоит в самом простом виде из таких частей, как сердечник или магнитопровод, первичный и вторичный контуры. Магнитопровод состоит из железных пластин, характеризующихся ферромагнитными свойствами. В процессе прохождения по первичной обмотке электрического тока появляется магнитное поле. Оно способствует возникновению во вторичном контуре энергии. При этом частота тока остается неизменной. В зависимости от количества витков катушки, напряжение в сети может увеличиваться или уменьшаться. А магнитострикцией же называется эффект, который приводит к изменению размера тела, через которое проходит поток заряженных частиц. Кстати, на подобные изменения реагируют материалы с сильными магнитными характеристиками. Как раз из них изготавливают сердечник. Изменение размера, в свою очередь, ведет к появлению колебаний воздуха возле магнитопровода. Возникают звуковые волны, которые имеют определенную частоту, вследствие возникает гудение. Однако в импульсных устройствах такого звука не слышно. Их колебания формируются с частотой, которая не воспринимает ухо человека. Гудящий звук появляется при определенных условиях работы агрегата. Он зависит от некоторых параметров оборудования. В течение одного цикла работы магнитопровод растягивается и сжимается в 2 раза. Если частота сети соответствует стандартному значению, для переменного тока это 50 Гц, появится звуковая волна. Ее частота составит 100 Гц. Человек при этом услышит звук гудения. Сила, с которой гудят трансформаторы, зависит от нескольких особенностей оборудования. К таким факторам относятся уровень нагрузки, габариты составных частей системы, физические характеристики или структура сердечника. Кстати, многие вещи, которые, казалось бы, на первый взгляд не могут издавать звуки, на самом деле могут это делать. Вот вам один из примеров. Почему монета издает звук? Ответы из самых догадливых жду в комментариях. На сегодня все. Спасибо за просмотр и знайте, что каждый лайк и подписка, комментарий является огромным стимулом для автора, чтобы еще упорнее работать и создавать больше интересных видео для вас.